приехали забирать Тёмин Субарик. Вот что с него сделали. Вот он. Поломали его. Хотя вот он. Красавец. Как заново влюбился. Да, салон, конечно, надо менять после ремонта. Ну да, салон надо поменять. Что сказать, красотища. Я еще фары полирнули. Фары полирнули. Может мне тоже загнать, чтобы фары полирнули? Да, надо, короче, спойлер, надо бампера другие. Зеркала с повторителями, и вообще будет стоит. А это что,